Как выглядит день, когда вы уже не курите? Вот вы проснулись утром, открыли глаза, и вам не надо идти на балкон. Что будет происходить? Я Как думаю, проходит день? Мгм. плюс-минус он будет проходить так же. Единственное, что у меня будет куча дополнительного времени, потому Мгм. что курение забирает у меня время. В основном время. Мгм. Ну, кроме там гипотетически здоровья, да, потому что я не могу это зафиксировать, оцифровать, сколько Мгм. здоровья у Мгм. меня сейчас эта сигарета забрала. Но времени я прям могу засечь.